Добрый день! Сейчас мы хотим вам показать один эксперимент. Мы возьмем в руки стекло, из которого мы делаем наши каминные дверцы. Это стекло Неокерам Глаз, Япония. И проведем с ним эксперимент. Мы его раскалим и поддадим шоковым нагрузкам, то бишь окунанию в воду после. Давайте посмотрим, что из этого получится. Температура там не маленькая. Посмотри, что поближе. Стекло прям меняет свой цвет. Давайте его оставим, наверное, на минут 10, а потом вытащим. Давай. Оставляем стекло, так сказать, в горне камина. Ждем. Итак, поехали. Поехали. Итак, открываем наш камин. Ой, стекло что-то приподнимается. Так. Горячо. Делаем все оперативно. А теперь, смотрите, раскаленное стекло. Это пипец. Ребята. Да. Как вам? Я, если честно, для себя это тоже экстрим своего рода. Ну, стекло... Вставляй в воду. Стекло выдержало. Да. Ребята, это о чем-то говорит. Качество, проверенное огнем и водой. Ну все, я спокоен. Мы делаем качественный продукт. Спасибо.